Я утопила свой телефон. И это не кликбейт, это произошло на самом деле. Значит, сегодня я решила вместе с родителями поехать в бассейн. Давайте я не буду говорить, как мы доехали до соседнего города, просто, допустим, я уже там в бассейне. Знаете, такие специальные чехлы для телефона, чтобы с ним можно было купаться в бассейне, делать фотографии под водой, ну и все такое. Приобрела я себе такое счастье на Алиэкспрессе. Ничем хорошим это не закончилось. Ну, значит, я даже не проверила, есть ли в этой фигне дырки разные, все вот это, и я пошла в бассейн вместе с телефоном. Я нырнула и решила поделать фотографии. Знаете что? У меня ничего не получилось, даже телефон включить.